Я не знаю, видно здесь или нет. Что здесь вообще видно? Это моя акриловая копия. Мой акрил. Блин. Прости. Я не знал, что он упадет. Я не знал. Я должен его где-то закрепить. Так. Надеюсь, теперь он не упадет. Вот так. Надеюсь, не упадет. Это моя мазня. А он не передает все оттенки. Здесь алая, алая. А здесь запекшаяся кровь. И здесь столько выражено. Love везде написано. Я понимаю, что тебе не нравится такая тематика. Я так люблю тебя. Я не могу забыть тебя. Я тоскую по тебе. Я показываю тебе самую свою худшую картину, мазню, чтобы ты посмеялся надо мной. Смотри, вот еще посмейся надо мной. Над этой посмейся. Вот крест. Пожалуйста, посмотри эти видео. Тебе будут показывать свои рисуночки. Видишь, какие они жалкие. Это из готики. Я рисовал. У меня много таких рисунков в цвете. Сейчас покажу тебе. Вот. Это зарисовки просто. У меня много таких рисунков. Есть целая группа, где я выкладываю рисунки из готики. Там много красивых. Есть красивые, это самые некрасивые из них. Я поступлю на искусствоведа, скорее всего. Я не буду нахлебником, клянусь. Я никогда у тебя не попрошу, клянусь, я никогда у тебя ни копейки не попрошу денег. Только ты у меня можешь попросить, и я с радостью тебе дам. Клянусь, что я женюсь на тебе сразу же, и я готов к чему угодно. Я просто не могу без тебя, я уменьшаю. Мне объяснилось, что ты сам сказал мне, что все это время ты на самом деле любила меня. Просто у тебя были экзамены, и занята была. И ты обняла, и ты сказала просто, не обняла меня, а просто сказала словесно, что любила. Все это время ты испытывала чувство ко мне. Это был сон. Плохо без тебя. Прошу тебя, будь со мной. Я не сумасшедший.
Клянусь Богом, я не сумасшедший, я люблю тебя. Я помню тебя. Каждый хороший момент нашей жизни. Клянусь, я люблю тебя. Я не знаю, слышишь ли ты меня. Вроде запись идет. Надеюсь, он не рухнет. Надеюсь, видно. Медиатор у меня куда-то, я, неважно вообще, медиаторов нету сейчас, они где-то лежат, я забыл, где они. Я вчера играл на гитаре, я каждый день стараюсь играть на гитаре, но у меня нет учителя, но я когда-нибудь научусь играть. Я знаю, что ты никогда не полюбишь, я просто хотел бы иногда видеть тебя. Я хочу просто обнять тебя. А ты можешь меня. Ты можешь прийти на встречу с ножом, хоть с чем. Если ты опасаешься и порезать меня, и выпить мою кровь, клянусь Богом, я буду счастлив, если ты это сделаешь. Мне так больно без тебя, Ксения. Пожалуйста. Можно я буду с тобой, твоим рабом, хоть иногда, иногда. Мне так больно без тебя. Пожалуйста, посмотри эти видео. Прости за эту какофонию, я не умею играть. Люблю тебя. Я готов делать тебе массаж, когда ты захочешь. Только позови, я бесплатно буду массажистом твоим. Я буду носить твои любые тяжелые вещи. Что нужно, я буду носить. Мне ни слова не сказав. Я буду радоваться этому. Я клянусь Богом. Пожалуйста. Я не прикидываюсь, это не пародия ни на что. Я не смеюсь над тобой. Я доказал то, что я не смеюсь над тобой тем, что я порезал себе ногу. Я могу еще себе порезать. Не знаю, мне просто больно, реально. Просто это забанит сразу. Я порезал ногу себе, я тебе покажу. Неужели этого мало? Вот я покажу тебе ногу, которую я порезал. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Медленно грусть убивает меня. Убивает меня.
Медленно грусть убивает меня. Что значит все эти раны и побои? Ничего по сравнению с тем, как страдает моя душа, мое сердце. Без тебя, без тебя. Пожалуйста, не бойся меня, я не буду навязчивым, только скажи, я исчезну навсегда из твоей жизни. Смерть. Я был на крыше 9-го этажа, знаешь, я не обвиняю себя. Я соберу всю ответственность на себя, просто я не могу так дальше. Я не изменял тебе никогда. Никогда, клянусь Богом. Пусть меня черти сожрут, если я изменял тебе хоть раз. Прошу у тебя любви, а хотя бы просто позволить дать тебе любовь мою. Причиняй мне насилие, мне, а я благодарю тебе любовь, я клянусь, я буду счастлив на эти условия, рад на эти условия. Я не могу больше жить без тебя. Я клянусь Богом, я не прикидываюсь. Помоги мне, никто здесь, в этом городе, и никто меня не любит в России. Пожалуйста, помоги мне. Хорошее тебе, я забыл все, что ты писала мне, угрозы, я забыл об этом. Я буду говорить тебе только хорошие слова, я клянусь Богом. Тебе будет всегда весело, радостно со мной, клянусь Богом. Если это будет не так, то ты меня изгонишь раз и навсегда. Какая мне разница, будут ли вы смеяться из-за этого всего, если я спрыгну с крыши 9-го этажа?
и меня не будет. Никогда. Как ты поживаешь? Как у тебя дела? Я думаю, у тебя все хорошо без меня. Я клянусь, что я ничего плохого в твою жизнь не принесу, только пользу. Только пользу, я клянусь. Я принесу твою жизнь только пользу. Только хорошее настроение, помощь. Тебе никогда мешать, никогда занудствовать, ничего, какие глупости говорить. Я пролечился, и теперь я стал другим человеком. Я никогда больше не буду. Я на что обижаться? Я поступлю в институт и буду ни капли денег, я с тебя никогда никогда не возьму, нет. Если я заикнусь о деньгах, если я попрошу тебя, то сразу выгони мне, я только тебе буду деньги давать. Что хочешь, буду тебе давать, кровь, деньги, все, что хочешь. Все, что скажешь. Да я сопляк. Умоляю тебя, я никогда не буду при тебе плакать, я буду только радовать тебя, клянусь Богом. Просто у меня аутичный немного мозг. Я просто не могу забыть. Я слушаю одну песню 100 раз подряд. Я не буду при тебе слушать песни. Я не буду делать ничего, что тебе не нравится в твоем присутствии. Я изменюсь, как ты захочешь. Просто прошу тебя, мое сердце болит. Оно поражено грустью, словно там вечная боль. Медленно съедает меня столько времени.
это никогда не закончится. Позволь хоть раз в месяц видеть тебя. Прости, да я сопляк. Тебя, Ксения. Для меня было сокровенно, когда ты называла меня по имени. Я совершил ошибку. Своей глупостью и тупостью я был болен. Жаль, что я тогда не нашел врача. Если бы я нашел тогда врача, я бы пролечился быстро, и все. Все было бы в порядке. Я был слишком раним. Сейчас я уже не такой. Я готов принимать любую рану от тебя. Ты единственная, с кем у меня были отношения. Любовь. Все. Я не знаю, что еще сказать. Клянусь, что я все, что я сказал сейчас, это истина, правда. И я клянусь, что это правда. Клянусь Богом. Я прошу прощения у твоей мамы, если я отдам все, что я должен там. Я все отдам. Прошу прощения у твоей мамы. На ее месте я бы тоже себя ненавидел. Вот, смотри. Это маленькая рана.
Я пытался сделать просто нож тупой, я доказательство того, что это серьезно, я серьезно тебе говорю. Пожалуйста. Да, я мерзкий сопля. Я не играю больше в компьютерные игры никогда. Я не слушаю этих блогеров больше никогда. Никогда уже, сколько месяцев. Со мной что-то произошло. Я просто не прихожу домой вообще. У меня дом там, где интернет есть, оплаченный мною. Там есть игры, там все. Я не играю уже несколько месяцев. У меня отвращение к этим играм, ко всему этому, поверь. Клянусь Богом. Клянусь тебе Богом. Можешь спросить у моей мамы, это действительно так, она не будет тебя врать. Тогда я не приехал в Москву, потому что я сказал, там что-то начал глупость какую-то говорить тебе, и ты сказала, что вообще не выйдешь. А если бы ты не вышла, я бы сбросился с небоскреба. И мне просто страшно реально было ехать туда, потому что я столько там пережил. У меня сломанный штатив, потому что мне его разбила одна пьяная русская девушка, которая накинулась на меня, когда я рисовал законно, мечтая там найти работу на хорошего человека. Для хорошего человека Вадим рисовал пейзаж, ой, рисовал пейзажи и шаурму. Он из деревни. Простой русский парень, ну, который военным служит и бизнес свой открыл. Я не сижу на месте. Я не постоянно думаю о тебе как маньяк. Просто ты мне снишься до сих пор. Я отвлекаюсь на картины. Но когда я остаюсь один, я не могу. Я не могу. Я вспоминаю тебя. Все хорошее. А все плохое я забыл навсегда. Все, что хочешь, я буду делать, и все, что ты не хочешь, я не буду делать и говорить.
Пожалуйста, Ксения. Пожалуйста. Пожалуйста, позволь с тобой полежать в одной кровати, Ксения, как тогда. И я буду замертво лежать, словно бездвижный труп. Ты не почувствуешь никакого дискомфорта со мной, потому что я принимаю таблетки, которые помогают мне уснуть, и я... И не только, и я просто буду сам по себе лучше. Я буду тебе готовить все, что захочешь. Я умею готовить. Пожалуйста, не бросай меня. Я не обвиняю тебя, я сам виноват в этом всем. Я не могу тебя забыть, как будто бы мы... Я не могу тебя забыть. Мой мозг, мое сердце не может тебя забыть, хотя сколько уже лет прошло. Прошу тебя. Когда ты забанил меня, я стал носить крестик, чтобы помнить, что самоубийство – это грех, суицид – это грех, и просто, чтобы хоть кто-то был со мной. У меня нет друзей, ни одного в городе. Ни одной подруги в городе нет.